Пересадка в новый дом. Первый звонок. Пожалуйте, мама. Шутишь, Сандро, шутишь. А почему не шутить? Смотри, какой дворец. Красота. Красота? А разве может быть в таком дворце холостой хозяин? От имени зажиточного многочисленного семейства колхозника Луки поздравляем дядю Сандро с новостением!
женщине. Быстро! Что-нибудь думаешь? Так решай скорее. Кто-нибудь услышит, Лука. Неудобно. До свидания. До свидания. Кирилл, дорогой, помоги. Уговори ты его. О, жену для Сандро. Да. Надо не забыть. Сандро холостой. Да. Без хозяйственности. Да. Шестой вопрос. А? Не шестой вопрос, а первый, самый главный вопрос. Ну, до свидания. До свидания. Спасибо. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Какой худенький. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Раз, два, три, четыре, пять. Где восьмой? Немедленно разыскать. Быстро! Ох ты, мой хороший, мой мальчик. Возьми пример с Луки. Опять, мать. Опять. Ну, потерпи. Ведь некуда спешить. Тебе-то некуда спешить. А мне, ведь я хочу видеть внука. Сына твоего хочу видеть, Сандро, сына. Не буду вязать. Ни одной петли больше не сделаю. Так и знай, вот. Thank you.
Все твои подруги давно уж замуж повыходили. Говорят, что сын Элизабет Сандро собрался наконец жениться. Замуж выходить пока не собираюсь. Надо с Кириллом посоветоваться. Да пошлет тебе Бог всяких благ, Николас. А куда ты так рано спешишь? Да гуляю, мне доктор прописал гулять. Странно, давно ли ты стал докторам обращаться, Николас? Ну, как в новом доме устроилась? Хорошо, но... Я знаю это «но». У тебя кое-кого не хватает в доме. Невестки тебе не хватает. Да, это верно, Николас. Но я не вижу в нашей деревне подходящей невесты для Сандро. Ты не видишь? У тебя плохое зрение, Элизабет. Впрочем, я сам не вижу здесь для своей Моро настоящего жениха. У нас у обоих плохое зрение, Николас. Ну, будь здоров, Николас. Желаю тебе успеха в твоих поисках. И тебе того же желаю. До свидания. Фу! Очень важное дело. Какое дело? О! Что, Николас, тебе врач прописал лазить через заборы? Тише, Николас, ближе. Что ты так далеко остановился? Ничего, ничего, это я так, привычка. Хороша привычка. Вас просят. Привычка. Что это ты сегодня как тень за мной ходишь? Я все хочу, дорогой Кирилл, насчет Сандро опять напомнить тебе. В книжке мой Сандро у тебя был записан первый. Хорошо, хорошо, Элизабет, делай. Schön seid mit Gerset Bulli, schön bist du, schön kann wer, schön seid mit Gerset Bulli, Megule bist du, Feschi, Krakli tuschim, Zazazazazi, Domare, Schöpfi, Sebas, Gipi, Rebs,
да и зверам опоре швень. Ой, что с тобой? Что случилось? Сабло. А? Поднимайся, поднимайся. Вставай, вставай. Ничего. Поднимайся, только осторожно. Ничего. Осторожно, осторожно. Ничего, ничего, поднимайся. Ну, нет, ничего, ничего. Это не первый раз. Не беспокойтесь. Ничего, ничего. Надо было мне упасть обязательно тут, при ней. Сама знаешь, что не хватает. Посмотри, посмотри на Маро. Чем она не хороша? Первая девушка в колхозе. Правильно, правильно. Ну вот, опять начали. А он, пожалуй, вообразит и сразу прибежит свататься. А ты, небось, откажешься? Угу. Смотрите, Сандро-то все слышит. А? Кирилл, я тебе при всех говорю. Если она не перестанет меня задевать, я не знаю, что сделать. А я знаю. Наберешь велосипед и прикатишь опять, а? Не дождешься. Поссорились. Помирятся. Дядя Кирилл, кажется, Тамро приезжает, а? Да, сегодня жду. Отлично, отлично, отлично. Ну вот, наконец и дождался я тебя, дочка. Шелфит,
сюда, поранить, Но только смотри, дочка, чтоб твоя физкультура не помешала бы делу. Что ты, папа? Наоборот, она поможет. Поможет? Ну, хорошо. Ай-яй-яй-яй, где это видно, чтоб колхозники ссорились, а? Надо помириться. Точка. Очень нужно. Не буду я мириться. Почему? Не буду. Ха. Ничего не понятно. Пойдем, пойдем. Боже. Кромники! Ближе не могу, ближе подойди. Чего молчишь? Скажи что-нибудь. Какое синее небо! Удивительно синее! Когда нет облаков, небо всегда синее. Такой уж у него характер. Вот. Дальше. Харадзе, Татико. Харадзе Датико. Все. Первая молодежная футбольная команда колхоза Схилы составлена. Слушай, Шота. Запиши и меня. Что? И меня, говорю, запиши в команду. Да где тебе играть? Футбол захотелось ему поиграть. Запиши, мол.
Ничего удивительного. Ну и запиши. Ну, пиши. Что ты, Сандро? Ведь что-то пошутил. Я ему покажу, как шутить. Так. Ха. Пошутил. Пойдем. Ну, подожди. Знаешь, Лука, я твердо решил, если и ты согласен... Сандро, давай сюда! По книжке у нас ничего не выходит. Правильно. Теория без практики не получается. Живой человек нужен. Руководитель. Правильно. Верно. Да, придется и нам обратиться к Тамро. Верно, верно, правильно. Давай. Ну, бей. Давай. Штраф. Рукой мяч трогать нельзя. Видал? Да. А как же? А что, отец? Ведь они здорово играют. Можем взять первенство в районе, а? Конечно, можем. Это мы еще посмотрим. Ах, вот как. Это так. Давай. За такую игру по правилам штраф полагается. Брось. Говорят, этой игре надо учиться с малых лет. Да. Стоп. Ага. Пойдем. Что, Сандро? Ты сильно ушибся? Я помогу тебе. Оставь. Не твое дело. Ничего не понимаю. Ну, пошли. Thank you.
Я тебя очень прошу, Тамро, чтобы об этом никто не узнал. Не бойся, Сандро. Все это останется между нами. А я верила. Надеялась. Ай, Лука! Иду, иду, бежи, сейчас. Делай. Сейчас. Пойдем, пойдем. Иду, скорее, скорее, скорее. Лука? Где? Сандро? Я! Алмасхан? Здесь! Петре? Я! Нико? Я! Ну? Все в сборе. Да, все. Да. Начинаем! Начинаем. Давайте давай, группу. Давай, давай, давай. Дальше, дальше. Так. Мяч нужно бить вот так. Вот так, вот так. Вот так, да? Вот так, да? Давайте. Ну, поняли. А ну-ка, Лука, давай я, пожалуйста. Давай, давай. Подойди, подойди, подойди. Вот так, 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 ну, так, так, смелее, смелее, не бойся. Ну, давай, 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 ну. Сильнее нужно. Нет, давай, нет, нет, нет. Дайте, подождите, дайте мяч, товарищ, отойдите, отойдите, ну нельзя. Лука, отойди. Давайте снова. Ты же бил, Лука. Ну, давайте подожди, снова, подожди. Подожди. Тише. Подожди. Да. Ну, Сандро, теперь ты. Лука, не мешай. Не мешай. Сандро, не мешай. Давай. Уйди. Давай, давай. Давай, давай. Давай, понимаю. Они уже купаются вместе. Не пойду же я без штанов, черт возьми. Thank you.
Неужели штанов нет, а? Ну, Маро, мы тебе такую свадьбу справим. Такую свадьбу! А я не собираюсь замуж. Как не собираешься? Тих! Немедленно соберись. Смотри на меня. 8 ребят. Один другого лучше. Все в отца. Красота! Довольно ведь и на личницах ходить. Какой виноград, какой урожай. Так что с тобой, Лука? Беляйся отсюда. Скажи, Маро. Что? Кому ты желаешь победы в соревнованиях? Мне? Или Сандро? А что? Нет, ты скажи. Я не знаю. Нет, ты скажи, чья бригада тебя интересует? Твоя, твоя. Thank you.
Ревность? Вопрос ясен. Немедленно убить. Ты знаешь, что сказал Руставели? Сожаление достойно, страсть губящая сердца. Хорошо сказал, а? А точка? Об одном только забота у меня. Под конец жизни внучка понянчить хочется. Да, Елизабет, да. И вот, если ты ничего не имеешь против, давай породнимся. Моя Маро и твой Сандро — хорошая пара. Я бы всей душой, Николас. Но надо их спросить. Лишь бы они друг друга полюбили. Лишь бы они согласились. Самое главное я и упустил. Про их любовь забыл узнать. А насильно мил не будешь. Я пойду покупать велосипед. Новый миллионер колхоз Хиви. 3 миллиона чистого дохода. Стахановцы Сандро Джапаридзе. Маро Циклаури. Лука Буржанадзе. Поставили новые рекорды. Я вас слушаю, товарищ Джапаридзе. Я хочу приобрести велосипед. Пожалуйста, пожалуйста. Я вам покажу наши лучшие кондукции. Прошу со мной. Пожалуйста, вот сюда. Вот. Прошу. Прошу. Прекрасная машина. Прошу. Вот. Прошу. Я сейчас.
Черт возьми, напугал меня. Вот Лука, теперь у нас все есть. Я привез костюм. Сейчас пойду договариваться с Тамро. Я привез костюмы из города. Но... Что но? В чем дело? Боюсь, Тамро, они подымут нас на смех. Не согласятся играть с нами. Не беспокойся, это я беру на себя. Итак, состязание состоится в первый выходной день. Хорошо. Афиши будут готовы. Только никому ни слова. Что это за команда «Стрела»? Первый раз слышу. Ох, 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 ох. Это непобедимая команда. Ее никто никогда не бил. Да, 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 да. Держи язык за зубами. Ты все дело провалишь. Вальми, вальми, что вальми, это вальми, за команда «Стрела»? Ты болен, папа? Да, лихорадка. У меня 40. Лихорадка. Это у тебя футбольная лихорадка. Струсил, небось. Лизико, кенацоли. Хину дай. Скорей, давай зеркало. А вот достанется же вам сегодня. Посмотрим. Лука опаздывает, черт возьми. Ты не беспокойся, состязание состоится. Там и стоит.
подошел? Забыл, что у нас сегодня ответственное состязание, а? Вставай, вставай! Я лечусь, Сандро, лечусь. У меня ведь старая лихорадка. Иди, я тебя поцелую, Сандро Дян. Я тебе поцелую. Пойдем, пойдем. Сандро, Сандро, дорогой мой. Иди. Ра-ла-ра-ла-ра-ла-ла. Слушай, я поплю, слушай. Сандро, иди, я тебя поцелую. Брось ты, черт. Ну, начнем. Понятно.
Мяча. Четыре. Ноги. Две. Вот и не хватает. Очень просто и ясно. Это очень хорошо. Понравились наши ворота. Надо расстроить эту любовь. Пошли. Thank you.
Лука, идем. Мы идем, идем. В чем дело? О! Лука, вы кого? Каком? Моро выходит замуж. Наконец-то! Да Сандро, да? Нет, жених из соседнего колхоза. Мировой парень. Во! А? Угу. Держите меня! Я не верю! Мировой номер! Я ему покажу. Я ему покажу. Что с тобой, Лука? Что случилось? Пожар в колхозе? Нет, что ты? Так говори же, кто-нибудь заболел? Да нет, совсем не то. Ох, сердце. Я все тебе скажу, Сандро, но прошу тебя, не волнуйся. Все это можно пережить. И, может быть, даже забыть. Ну что, что? Нет, нет, не могу. Да говори же, черт возьми, в чем дело? Да ладно, успокойся, я все скажу. Моро заболела? Хуже. Умерла? Еще хуже. Моро выходит замуж. За колхозника из Красного Октября. Парень мировой. О! Ты сейчас же должен идти к Моро. Ты должен с ней немедленно объясниться, пока не поздно. Да я не умею объясняться, пойми! Отстань! Я тебя научу. Смотри. Предположим, я Моро. Не смейся. Над девушкой неприлично смеяться. Ты подходишь с душистым букетом. И ясно, разборчиво, нежно говоришь. Главное, нежно. Товарищ Моро, я давно хотел тебе сказать... Сказать? Здесь ты подаешь букет, я хотел сказать, что я давно хочу тебе сказать, что я тебя... люблю. И все. Просто и ясно. Очень непросто и совсем не ясно. А это я волновался. Ну, приступим. Бери букет. Ну, начинаем репетицию. Я Моро. Начинаем. Товарищ Моро, я давно хотел сказать, что... Что? Давно хочу... Хочу... сказать... От такого объяснения Мороз сбежит от тебя. Улыбнуться надо, милый. Нежным голосом надо. А ты? Товарищ Моро, я хочу.
Какого черта ты хочешь, а? Не годится. Давай снова. Тетири, Гена отсвали. Пойдем погуляем с тобой. И поговорим. Душно очень в доме. Что-то мне не сидится. Ого! Товарищ Моро, я давно хочу сказать... Да-да. ...что я тебя люблю. Главное, нежно и люблю. Коварный человек ходит за ней по пятам. Возьми букет. Ты не уйдешь от меня. Только собак набегает, да? Фу! Что? Черт побери! Николас чуть не укокошил меня. Твой будущий тесть не пожалел для меня соли. Держи. Уф.
Киви, Киви! Иди ко мне. Дядя Сандро! На, уши. Киви, пойди узнай, дома тетя Моро. Она с кем-то ушла вон туда. Я видел. Дядя Сандро, я сейчас ее позову. Ты что, ищешь Моро? Да вот, теленок убежал. Да? Приступим. Моро! Я давно тебе хотел сказать, Моро, что я тебя... Тетя Моро! Тетя Моро! Тетя Моро! Тетя Моро, тебя искал дядя Сандро. Хорошо, хорошо, он меня нашел, а тебе пора спать. А ты почему не спишь? Киви, Киви, посмотри на меня. Вот, Кивико. Так, Киви. Ну, беги, а мы тебя догоним. Дай шоколадку, тогда побегу. Шоколад? На, возьми. Пусти, пусти, пусти. Отдай, пусти. Пусти, отдай, отдай. Возьми, дорогой, возьми. Ну, Киви, ну иди, иди. Иди, Киви. Иди, иди, иди. Иди, иди. Иди. Моро, я тебя... Тетя Моро, я забыл угостить тебя шоколадом. Уф. Хам. Моро! Моро! Шестой вопрос исчерпан.
поворот. Я тебя люблю.